Куполок 0,5 разрешите запуск на внуку. РСД 053, куполок, запуск разрешаю. Разрешили 0,5. Вызов 41, контрольное весеннее ждет, разрешаю, ветер 300 градусов, 2, порывы 6 метров. Набирайте безопасность по давлению 761 миллиметров. 551, время безопасное. Откуда разрешение? Средство управления положили. Раздел 0,5. Куполок 0,5 разрешите контрольный весенний взлет за бортом. Контрольный весенний взлет за бортом разрешаю. Ветер 340 градусов. 3 метра в секунду, порывы 6 метров. Взлетаем 0,5. Двумя бортами на безопасную, Николь считаю 22 минуты. Двумя бортами на безопасную, Николь считаю 22 минуты. Николь, двумя бортами на безопасную доложили. Раздел 0,5. Куполок 0,5